Мало кто знает, что если в воду добавить нарезанную луковицу, 4 зубчика чеснока, нарезанный лайм, кусочек имбиря, 2 палочки корицы и кипятить 7 минут, то получится мощное домашнее средство, которое за считанные минуты избавит вас от кашля, подсушит бронхит и очистит легкие. Просто выпейте теплую чашку, и вы заметите, как мгновенно улучшится ваше дыхание, снимется воспаление горла и укрепится иммунная система. Этот настой является мощным природным отхаркивающим средством. Лук и чеснок уменьшают воспаление бронхиальных труб и способствуют отхождению слизи. Лимон укрепляет иммунную систему, имбирь снимает заложенность, а корица обладает антибактериальными свойствами.